колени матери ребенок положил все то, чем он безмерно дорожил, все то, что потихоньку собирал, на, мама, сохрани, и убежал. Довольный, с верой твердой, как гранит, что мать, как есть, все свято сохранит, кусок резинки, крылья мотылька и ржавую головку молотка, 2-3 гвоздя и птичьих пол яйца с присохшим перышком какого-то птенца. И тем, что ей сокровище принес, растрогал он родимую до слез. О, если б мы могли вот так, как он, все принести перед небесный трон и в руки Божьи молча положить все то, чем научились дорожить, надежды и стремления и родных, всех, кто нам дорог на путях земных, доверить все заботливым рукам того, кто жизнь свою нам отдал сам. И легче будет жить, исчезнет страх, когда богатство наше в небесах. Аминь.